Каждый шаг дается тяжело, колени скрипят, болят, отекают. Подъем по лестнице превращается в испытание, а долгие прогулки становятся невозможными. Многие считают, что это возраст, что суставы уже не восстановить. Но иглотерапия показывает обратное. Воздействие на активные точки улучшает кровоток, снимает воспаление, активизирует восстановительные процессы в хрящевой ткани. Пациенты рассказывают: «Я снова могу ходить без боли, мои колени стали легче». Иглотерапия помогает вернуть суставам подвижность и силу даже тем, кто давно потерял надежду. Если колени мешают вам двигаться свободно, не ждите, пока станет хуже. Приходите на иглотерапию, мы всегда рядом, чтобы вернуть вам легкость в движении и радость жизни.